Чего так пугать? Это суетолог в деле. Да, котик. А если это собачка, блин, Лёша. Это что получается, еда блогеров? Что это за каша? Фунчоза. Ханчок. Роллтон. Она и была. Этого не было. А нам в ту дырку залезть. А что там внутри, посмотри? Зрение какую-то хуйню сейчас увидела, такое, что кто-то прошел. Ты чего не восстал? Слушай, может вечерком придем, а? Вечерком, давай. Типа, двери бы как-нибудь открыты оставил, типа, чтобы можно было понять, был здесь кто-нибудь или нет, когда я просто сейчас. Сохранение вот такой замсы. Вот на этом уровне. Баловить. С ноги, блядь, послушала. Короче, суть такова. В лифте пахнет трупятиной. Не, бля. Ты это снимал? Короче, мы, скорее всего, лучше вечером придем, потому что здесь еще судмедэксперты гуляют. Да, мы хотим увидеть Нариков. Потому что сейчас немножко стрёмно, потому что почему-то было еще открыто здесь. И опечатано. И опечатано. А в прошлый раз, когда залазил, там был замок. Угу. Поэтому лучше вечером придем, когда судмедэксперты точно свалят. И будет точно уверен, что никто не будет на крышу, типа там может на крыше был какой-то инцидент. Мы такие, ну пойдем на крышу посмотрим, типа, ах, тут такие. Да, Чем ниже, тем больше запах. да, он прям... И когда двери открываются, и там прям панель такой стоит. На самой шахты. Типа... Либо он на крыше, труп может лежать. Потому что если бы скидывали бы в шахту, он бы накрыл, ну, то есть на лифт сам. Что идут? Нет, там не пройти, там пиздец. В этом коридоре напустили, Я понял, что произошло. Здесь нужно пройти, да? На крыше, когда мы заходили, там был завал. Там, ну, реально щель, через которую не пройти. Как думаешь? Ну там еще я слышал фразу про линолеум. Линолеум я не услышала. Я хотел посмотреть фотики, но 2 минуты на меня начали болеть. Я тоже хотела посмотреть, но я не посмотрела, потому что он так, я сказала, так начал смотреть. Я такая, блин. Просто если фотография уже какая-то есть, значит, что-то фотографировали, что-то зафиксировали. Ну, вряд ли бы они фоткали какие-то побои. Ну фотографии, там фотосет устроили. Ну, фотосет, скорее всего, типа, труп катающийся или просто на лифте. Нет, блин, мало ли человек долго да. лежал в лифте, Ну, блин, и люди ты заинтересовались. видел, как там все засрано было, стопудово там нарики, блин, каждый вечер это у них эта тусовка просто. Ебать, ты шугаешься. Вот, нарики какие-то там сидят, стопудово кто-то между собой кого-то завалил и просто-напросто скинули трупак в шахту лифта, все. Моя догадка. Да, это у меня, в принципе, такая же догадка. Либо просто нашли труп, а он успел провонять в шахту. Он просто успел, блин, закоптиться, завариться, замариноваться просто-напросто. Да, типа 10 дней не могли найти, а потом нашли чисто по запаху. Чисто по запаху, да, типа, знаешь, сначала же труп был нормальный, типа, лежит, а потом, прикинь, еще такая жара, а там еще душно стопудово, блин, по-любому. Он начал уже вонять, разлагаться. Ой, блядь. Пойдем дальше, что наводить где-нибудь в других Мы, районах. блядь, ходили на крышу. Подальше от ментов. Скоро. Покажешь. Что? Я не на жопе ехала. В конце ушатался. Я не в конце, бля, Лёша.
Я немного Лёш. ехала. Я ехала, блядь, на кроссовку пизда, я, короче, все пиздец. Да, мы любители выйти нормально в одежде в город. Пиздец, тем более по крышам лазить, блин, наркоманов смотреть. Будем с наркоманами пиздиться сегодня. Ой. Пизделку, блядь, с века устроим. Пиздец просто. Это видео. Да. Это видео блог. Пошли прыгать. Вылезти легче. Давай для контента. Нихуя стартанул, как будто до магаза закрыть 5 минут. Когда залазил, чуть не вынимался. Чтобы вы понимали, блядь, она не закреплена нихуя ничем. Мы ее передвигали. Это замочек, который мы, блядь, сняли. Только не расскажем, как. Тихо, я на картах, аккуратно за угол. Побежали. Энергетики, блядь, все свои тоже заброшены. Чуть не наебнулся. Короче, там была не закрепленная лестница, я такой, типа, блин, наверное, крыша закрыта. Хоть я залез туда в сторону уходит. Чуть сальтуху не сделал. Пиздец, конечно, блин. Главное, когда заходим, получается, там замок висит, такая, Лёха закрыта, уходим. Алёха открыл замочек. Ой, блядь. Взломщик, теперь, блядь, закрывайте свои двери, блядь, как только можно. Лёша, блядь, откроет любой замок. Девушка на то же самое вращение. Она нормальная. Я чувствую. Бля, я уже немножко грязный. Это что? Не, пошли пониже спустимся. Это слишком палевное место. Слазить. Лёша, я неправильно, блядь. Ох. Паркур. Начало суеты. Погода, конечно, топ. Я какую-то железку сейчас пнул. Там где-то центр города. Суицидник пошел первый. Немножко суеты. 70. Надо было тачки влог снять. А мы еще вернемся туда, Да. к тем тачкам. А что за тачки, вы сейчас увидите буквально через пару секунд или минут. Продолжение следует. Да, to be continued. И новый выпуск начинается. Что, выпьем за этот прекрасный вечер, чтобы он был таким часто. Дима, не обессудь. Там какая-то суета. Ламбо. За ним Rolls-Royce. Это по мурашке похоже. Майбах. Rolls. А нет. Закончилось. О, продукт белорусский.
я. Simple Dimple Puppet Squish. Я заморожена. Под бас. А телефон с ними лучше. В мусорку, листики как в пустоту. И опять на кухне осень. Дождь холодный по щекам наберет воды в стакан. Охуенно. Но цветок не палит. Это все, закончились. А мы все, у нас вышло. А мне чем будет? А, тортик. Наклони. Не, вот так. Правда? Да. Шампанское наливает так, по стеночке. Как и пиво, в принципе. Поднимай. Вот так. Что, как пиво? Как и пиво, чтобы не пенилось. Тихо, понять не могу. Можно и так наливать, так бубух. Ну, правда, половину сразу, да. Долой. Че я этим занимаюсь? Одна. Папа, дай, пожалуйста, мой телефон, отключи его от зарядки. Ножик, конечно, Тупой. очень острый. Что жара была страшная, наверное, месяца 2. Жесть полнейшая была. И температура такая страшная держалась, что ночью больше 20 было градусов. Ночью просто, за ночь не отдыхаешь никак, потому что в жаре не страшно. Была температура 36 градусов. Это вот так вот каждый день, да? Это видео. Мама умудрялась, приходит с работы, вот я замерзла, 36, я вот неделями вот так вот, полубессознательном состоянии, там, с работы что-то, в душ что-то мне ничего не помогает, думаю, кончусь, если это лето не кончится, я наверное, кончусь, потому что, это все для меня. Мама однажды приходит, меня просто чуть не убила совсем, говорит, блин, я замерзла. Я тут недавно смотрел, полчаса назад на градуснике 36 градусов жары. Я думаю, когда ж я сдохну? А это заходит, ой, як я змерзла. Я думаю, это как сказать, помутнение сознания, уже куда-то плыву, там, знаешь. Все, отхожу куда-то, все. Ясно. В гости. Кто из вас папа? Ну Папа напиши. дома чилит с мамой. Как я подписала? Папа, мама. А ты брат, наверное. Не говоришь. Нет, он друг, Брат он друг. еще Я с ним едет домой. училась вместе. Это лучший То есть друг просто. вы с корешем бухаете с папой? Да, и с мамой. Вместе с мамой. Сейчас еще парень не приедет. Чей? Мой. Твой. Мой брат. А это, то есть мой- ты как Не, бы... Не, я в Ее пороге. парень, мой брат родной. Что за пьяная суета, молодежь? Я с тобой. Мало мне продадут, я тут ровно. Мне не продавали. Ну, тебе я бы тоже не продал. Коннект. Отошел покурить. А он тоже бухой, слава богу. Нашли друг друга. Я еще под другим гостем. Это номер моего бати спросить, умер он после вот этой хуйни или нет. Мой батя не настолько... Десо? Он тут где вот это пьё. Попытка номер 2 залезть на крышу уже толпой. Да. Грязина, короче, больше не воняла. И нам еще надо куда-то туда залезть. Аккуратно на гвозди.
А отсюда вообще прострел на весь Минск, на все салюты. Походишь? Может, не надо? Да я сам боюсь. Не пойдет. Блин, у меня аж все сжалось. Там менты, блядь, и он как пойдет, так его сразу же и снимут. И я еще снимаю. Знаешь, Дан, смотри, чисто весь Минск, как будто салюты бабахать. Да, кстати говоря, мы думаем здесь уже посмотреть на салюты, которые будут у нас бабахать. Будем хотя бы за эту территорию. Так, выйдем сейчас за эту территорию. Видюсь? Что скажете? Прекрасно. Вечером будет лучше. Сидим, тусуемся, ждем салютик. Что расскажешь? Сила не гасла. Что сказать? Писать хочу. Писать. Видеоблог. Я писать. Я, блядь, песню напомнишь? Какую? Вот это я ебу на ура. Салам, всем салам, я кричу своим братанам в Казахстан, я тащу весь Урал, я, бля, угорал твою бу, я ебу, она сосет на ура. Так, это был, короче, видеоблог, поэтому до встречи где-нибудь ближайший там, где-нибудь там. Здесь там, где-то там. Поэтому Парарам, эшкере. А мы чувака пьяного. Ну, камера стала на поясе. Надо было снимать его, блядь! Кого? Пьяного бомжа этого, которого мы сказали. Да, Добрый вечер. Конкретно этого? Да, надо было, блядь, снять, когда он был вышел. Могли бы еще постоять поговорить. Хули вы так делаете? Как ты закрыться, скажи? О, Хоть бы вот! заебался иди дома сидеть. Постояли, короче, поговорили, узнали бы, откуда он, почему он так докатился. И знаешь, после этого всегда люди помогают. И что не тебе, делать для таким людям. этого? А мы бы просто ушли, узнали правду и Ну, ушли. братан, знаете, Счастья, здоровья и всего самого поднимайся, потом снимай. Поднимайся. И он я поднялся уже, блядь. Так она выходит, он встал. Мы едем на полной скорости. Последний заход на каршеринге. Слово забыла резко, ёб твою мать. Не-не-не. Символично. Да. Блин, а слово слушать.